Добрый день, с вами Алексей Чернов. История, которая началась как сюрреалистический фарс, закончилась, а никак она пока не закончилась. Началось с того, что воин-шаман из Бурятии вышел пешком из Бурятии и пошел в Москву, чтобы изгнать демона из Путина. В 21 веке боевой маг, воин-шаман идет пешком в Москву совершать ритуал изгнания демона из президента. Но это еще не самая дичь. Самая дичь началась тогда, когда народ начал его реально встречать митингами, шествиями, приветствовать. Никто, правда, не спросил у шамана, а что он не вызовет духов по месту прописки. Вот я лично раньше думал, что магия работает дистанционно. А что, так можно было, что ли? В общем, люди хотят перемен, но перемен они никаких позитивных в реальности не ждут. Поэтому в качестве спасителя подойдет и шаман. Но самая мякотка в том, что в шамана поверили и силы зла, которые он шел изгонять. Силы зла материализовались в сотрудников Росгвардии, и шамана арестовали. Боевые орки против боевого мага. Это я сейчас не Skyrim обозреваю. Это новости России 21 века. В общем, шамана отправили к психиатру и признали невменяемым. Ну, в принципе, я готов даже поддержать это решение. Ну, я еще пока верю в то, что за окном 21 век. Но это не точно. Есть у меня сомнения во вменяемости тех, кто признавал невменяемым шамана. Сомнение во вменяемости тех, кто признавал невменяемым боевого шамана, вызывает у меня то, что эти же самые люди согласны с вменяемостью других шаманов, которые в этом же году сожгли 5 верблюдов, чтобы Россия стала сильнее. Эти же люди согласились с вменяемостью ведьм, которые собрали круг силы во имя роста силы Путина. Эти же люди не тащат на экспертизу чиновников, которые выделяют за бюджетные деньги самолет, чтобы вылить 70 литров святой воды сверху, чтобы излечить россиян от пьянства. Не тащат на экспертизу гаишников, которые идут крестным ходом, чтобы снизить количество ДТП на аварийно опасных участках дороги. Остается дождаться обвинения Александра Габышева, так по паспорту зовут боевого мага-воина-шамана, обвинение в экстремизме. Ну, то есть, что он пытался собрать организованную преступную группировку из потусторонних сил и тем самым насильственным путем свергнуть власть. Как бы то ни было, история эта еще не закончилась. Шаман-воин становится народным героем. С него уже пишут, например, иконы. Уже появилась аркадная игра для смартфона, в которой шаман должен пройти свой путь до Кремля, а по пути раскидать 250 ОМОНовцев. Игра эта уже есть, и в нее уже играют. Ну, правда, чтобы раскидать росгвардейцев, маны пока не хватает. Ладно, желаю геймерам удачи, копите силы.